Там просто в подробнее ничего не написано. Тиман, тебе можно передавать уже то, что я хотел? Да, да, конечно. Я просто этот... Миру... Так, миру значит... Какой-то у меня есть. Только то, что я тебе буду передавать, используй это во время битвы. Так, услышал, Тиман? Нет, там Женя за эйкл, я не услышал. Во время битвы только используй. Либо после битвы. Ну, ладно. Так, сейчас я сейчас почитаю. Ага. Так, значит, вот это тебе нужно. Да, ну там прочитаешь потом здоровье что-то такое. Имущество. Так, так. Ну ладно, я еще себе сделаю. Вот это. Так, это что у нас? Это не нужно. Вот это что у нас такое? Ай, не та кнопка. Нет, это тебе не нужно. Ну давай передам одну. Так. Там у тебя, короче, теперь есть две розовых фляжки. Они практически одинаковые, но они разные. Я почитаю, ладно. Так что не используй их. Хочу поскорее навык открыть, чтобы использовать этот, тот самый, который. Как он? Меч с посохом таскать. Но это далеко внизу. Жень, Лечь, могу. Ржали, а я с киркой, блядь, хожу. Смотри, что могу. Смотри. А, здесь колдовать ничего нельзя, здесь блядь. Нельзя, ну. Это безопасная зона, блядь. Арминель. Гундабад awaits us. Так, давай поболтаю. It was good of Guai here to give you leave to help us. It's unusual пташками. For Vigils to concern himself with us ground dwellers. It is true, Guaihir thinks first of the safety of his own kind, and he is more likely to take a dangerous task upon himself than to send another. He sees us as observers, watching from high above, but holding aloof from the affairs of the earth. He feels we should bear information, not burdens. Even now, the Windlord is considering what part the Great Eagle should play in the events that lie before us. Though there may be little time left to ponder such things. It's a fine thing your friends have done, offering to help us and all. But do you think they really know what they've gotten themselves into? What can you tell me about them? Armanel is a seasoned warrior. He knows full well what he faces, and accepts it gladly. Baron Thor is young, and eager to prove himself. Mm-hmm. But he has deep courage, and few can match his swiftness on the wing. But you need not take my word. Ask them yourself. They will gladly speak. It's a terrible, dangerous thing we're asking of you. Maybe we're asking too much. I believe this is the time when all care for the fate of Middle-earth must come. I see many lands and many people beneath my wings. In my own way, I am a steward of the North. In this hour, I will join with those who are bold enough. What'll be waiting for us at Mount Gundabad? I can tell you little. The stronghold of Gundabad is carved into a great... It is an ancient abode of enemies. Maybe we've bitten off. Three alone cannot hope to stand against all the orcs of Gundabad. Mm-hmm. Only stealth will serve you. We must search... I have seen you three triumph against Mithril desperate orcs. If you cannot find a way, then no one can. We'll keep that in mind. Farewell for now. Okay. С Белераном я поговорил. I am grateful to you, valiant dwarf. Even our high Ares were threatened by the giant Bargris. It was our pleasure. Yes, he was a threat that had to be removed. I wish I had a right. But I will not begrudge you this great deed. I have seldom seen man, elf, or dwarf. Well met again, valiant. I wouldn't mind knowing a... Guaihir is the Lord of the Eagles. He can out... Long ages of the world have passed since ancient Thorondor. You eagles will be a great help to us. It was enough for me that Belaram wished to join you. But there is also this. Так, one of the eagles, the stone giant. And though Bargrisar is gone, I still burn with the need for vengeance against the master that sent him against us. Were you one of the eagles that came to our aid at the battle? I was there.
Ну, я со всеми поговорил. Я тебя супер вой. Почти. We're bound for Mount Gundabad. We are strong and rest. Окей, так, с тобой я поговорил. Где мы с третьей? Я же где-то видел его. А, вон он. It is a fine day for flying, don't you think? Is Belaram your kin? No, but he has always guided me. We often hunt together. He's shown me the fine art of snatching. Понятно. Great eagles are no beasts of burden, Baron Thor. Are you sure you're willing to keep carrying us? I am more than willing. I had long begged the Windlord for a chance to prove myself. I don't fear orc, goblin, or troll. Would you be one of the eagles that carry? I haven't met him, though I've heard much about him. I was considered too young and inexperienced to take part in the battle. I have much to do if I'm to match my father's fame and valor. What can you tell me about him? I've never been there, but I know it's a high peak. When the north wind blows. Так, все, с орлами я поговорил. Что там говоришь? С кем надо поговорить еще? С девчонкой там, которая на мосту была. А, Арвен. Да. И с двумя мужиками. Которых мы спасли, я понял. Фарин, it is good to see you once again. We were beginning, and yet you return. We are grateful to you for ending. The trolls and orcs of the Ettenmoors will be dismayed by his fall. What do you know? They are mysterious creatures. Little is known, making it all the more strange that Bargrassar sought to make war upon us. What about Rivendell? No true threat, but our wardens have slain a few goblins that's... Wolves are also roaming in great numbers in the wild. These might be no... We must assume the location of Imlad. Is Rivendell prepared for an attack? As well as may be. This is not a fortress. Still, an enemy would find the terrain difficult to deal with. Yes, we might resist for a long time. Я поговорю. Там до хрена надо разговаривать с ними, прям вообще. Если до хрена надо разговаривать, что ты перебираешь? Что ты за привычка? All the more. I am glad you are. Yet do not abandon caution completely. I only wish we were free to accompany you. You sound surprised that the eagles would join with us, but they have come to the aid of the free folk. We have always counted the great eagles as allies and friends, but many they have been known to take counsel with certain of the wise upon occasion. Clearly, you have made a strong impression upon them. They'll be a great help. I am glad you are, yet do not abandon caution completely. I only wish we were free to accompany you. You also were sent. Our road led us across. We found wargs gathering in the wild, but as of yet there were no signs. There were fewer orcs than we would have expected in the mountains. We suspect they may be massing somewhere else. But where and for what? I have a feeling. I am glad you are, yet do not abandon caution completely. I only wish we were free to accompany you. You did pretty well at Fornoth. Alas, our father has made it clear we are to remain close at... Such is our duty, and we will abide by it. Why would an elf of Rivendell wish to leave? For many reasons, not least of which is the friendship we bear for Aragorn. We would stand with him when he achieves the quest, and so too would we be there with him at the bitter... If that is how you feel, why not ride south at once? We cannot think only of ourselves. We have... And what use would it be for Aragorn to gain the realm of Gondor, only to find the lands of Arnor reduced to ruin and ash behind him? Never. The North will not fall into shadow while... It heartens me to hear you say so. If you and your... Indeed. I'll see what I can do. Okay, так. Мост. Так. Бляха муха, где? Вот на мост я забыл немножко. Так.
Я тупой. Я забыл, где мост. Там, где у тебя орел стоит. Я пропустил, что ли? Да. Вот где я сейчас. А, ну да, действительно. И туда. У меня такое просто, я знаешь, что-то подумал, что ну как, типа, как арены вот там вот стоят, эти маленькие круглые, знаешь? Попутал. Не запомнил, что вот так было. Сейчас приду. Дойду тоже до сорта. Ну, давай как-то быстрее. Вернулся я. Молодец, вы поменялись. Он занял свой унитаз. Ну, я еще накормил животных, все налил себя. Я думаю, не так. Завтра, значит, это выходной, можно будет снова пробовать, да? Да. Короче, ждем этого засранца. Идем. Так, а я еще щиток, короче, надыбал. Ну, прицепил вкусно на 13 уровень вот взять. Чтоб ты понимал, одного-двух врагов я убью, и я апнусь. И там будет щиток хороший. Так что я сейчас в него... А я купил монетку и перекинул статы, как мне надо, чтобы я мог шмотки надеть. Чтобы... Ну, у меня голова не работала, короче. Вот. Мне не хватало выносливости для головы. Так, камешки, значит. Надо поставить мне пока есть такая возможность. Не понял. Я во что-то... А, ну да. А еще гнездо есть здесь. Угу. Хорошо. Так, ну-ка, камушек. Я могу. У нас получить сферу здоровья, защита. Пока. Пока, пока. Пока ее захватывает, так что. Так, я на месте. Поехали в Гундабад. Гундабад, ты меня называл. Ну, дураков мысли свои. Они все ваши. Купол только вовремя кидайте или щит.
Ага. Я могу, короче, купол хилище кидать. Точнее, не хилище, он стрелы не пропускает всякие. И еще я по площади хилю. Пока что это все, что я могу. Ну и плюс плеваться всяким льдом. Ого, дракончики. Или как они называются? Надгулы. Это верно, надгулы, да. Ля, борода замерзла. Ну, тут довольно спорно ситуация. Мне Колины эти вставки, ремарки не мешают читать, а он тоже же имеет право на, как это называется, выражение своих эмоций. We may appear to be just a few more orcs among the hordes of Gundabad. It's a sad day when I have to hope I'm mistaken for an orc. Женя, там по твою душу. Сейчас, секундочку. Там без меня начали. О! Подобно молниями сказали я. Коля, твоя задница теперь со стрелой. Прекрасно. Всегда об этом мечтал. Ты рывки можешь делать, Жень? Кувырок просто. А, я думал, у тебя рывки какие-то к противнику. Не-не. О, лучники. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Дорогу еще там. Блять. Да это я не ту кнопку нажал. Ты играл бы на клавиатуре, кстати. Да не страшно. Дай ты потроллить этот человек. Нахер. Офигеть, со автоатаки штуку урона. А, не прыгнуть. Так, ты что-то можешь? Лук. Лук это так, имба. Стоп, стоп, стоп. Там один, ребят. Что нашел? Нашел себе уровень. Нет, так. Я могу теперь таскать с собой 50 стрел. Хорош. Вроде как. Это приятно. Во, пойдемте. Это у кого в желудке урчит? Не у меня. Вот у этого чувака. А, я их оглушаю, прикинь. Давай, я ему в глаз зарядил. Он хватился за глаз, ему надо было глаз назад. О, цветочек. Я все вижу. Надо было глаз на жопу натянуть. Боевой топор. Нужен боевой топор? Какая-то мистическая благодать, вот смотри. Уж что? А, подожди. Ага. Ага. А, ну у меня навыка еще нету, но это хороший. Интересно, я получится. Да, я могу его дамажить отсюда. 4000 урона в голову.
up behind you. Good time to call on the eagles for help. Там еще один злодей идет. Да. Живем? Стреляю. Где? Стреляли. Купол, встань, нормально. Еще гигантские пироги. Да, офигеть, вот это я набрал. Не всякая фигня. 12 стрел осталось, прикинь. Не, я, у меня стрелы хорошо падают. Какая-то непонятная фигня, в которой происходит. Power's too low. Так. Эй! Что? Ну зачем так я делать? Я просто выбил бутылку маны, вот серьезно. Это Коля, скорее всего, убежал. Да я до цветочка хотел добежать, там два шага было. Ну, сорян, если что. Нифига себе, два шага убежал на пауках. Нет, серьезно. Там до цветочка два шага было, это я вот здесь вот пробежал. Я убежал очень далеко. Они зареспаунились, когда этот цветочек еще не добежал там. Жень, твой лут очень бы помог сейчас. Да, ты сражаешься, что так бы сказал. Не, я просто сюда пришел на гору. Они вдалеке стоят, они пока не видят. Поэтому тут было бы в кассу. По головам пошутить. Давай. Так, стоп. А, сейчас, подожди. Так, вот того с щитом правого беру. Понял. Смотри, как у него сейчас голова отлетит. Ага, не отлетела. Тогда держите. Я их это, станю иногда. Так, одному голову снял. Нормально он держится за голову, которой у него нету. Бывает. Так прям как в жизни. Я его оглушил. Блок пробит. Нормально. А это назад, давайте вернемся. Там пещера была, в которую никто не зашел. Давайте. Арбалетных болтов я охереваю. Ну это с этих тучек. Кстати, на арбалет зеленый на тебя выпал. А остановитесь, пожалуйста. Давай. У меня уровень. Окей. Так. Там главное убежал, когда его так просили. Хорошо, идите, я догоню. Так. Зеленый арбалет, говоришь? Да. Да. Кидай. Посмотрим, что там такого интересного. Восстановление здоровья. Охотник на следопыта, ботинки. Ой, окей, дай. Сейчас мы тебе сет охотника соберем. С восстановлением здоровья? Угу. Приятная тема. Возьмем. Спасибо. Так. Угу. Так, а где пещера? А, вот эта пещера. Да, да, какая-то пещера была. Так, сейчас здесь Колю подождем тогда. Давай. Сейчас наспавним. Mm-hmm. Так.
такой легкий арбалет, на самом деле. Это который я тебе скинул? Угу. Я теперь больше устанавливаю здоровье вам. Прикольно. Ну, то, что по площади. Няшка. Деньги. О! Поломанная дверь. Ой-ой-ой, вот это хорошо прям. Так, подожди, я что-то тут подобрал такой интересный, вкусный заметно. Нет, не интересно. Часть комплекта несокрушимость, нихуя себе. А, это на меня. А у кого есть этот самый, ты, ну, ты, когда в характеристики заходишь, характеристика могущества? У всех, наверное, я думаю, нет. У меня просто нету такой характеристики. У меня сила, ловкость, выносливость, воля, ближний бой, стрельба, защита. А могущество у меня нет? Могущество нет. У меня сила, ловкость, выносливость, воля, ближний бой, стрельба, защита. Могущество это... Что он дает, я не знаю. Так, давай так, статистика. Урон у меня 177 и 921. Давай я сейчас ставлю себе этот камушек могущества, мне просто любопытно, что он дает. Плюс 50 могущества. Ну, тот же самый урон, я не понял, что он дал. Может мана? Ну мана, так типа... Так, стоп, назад. О, а вот это уже интересно. Чё? Как так? Непонятно. Чё не так? Так, сейчас подожди. О, оружие ближнего боя, это же посох, меч, правильно? Ну, да. Все, чем ты дерешься в ближнем бою. Не, ему можно бить, почему нет? Не, я говорю, все, чем ты бьешься в ближнем бою. А, ну да. А у меня в посохе дырки нету, все, я понял. Я чуть не заметил. Жадность, да, Коля? Да. Так. А это чё? Ага. Погнали далее. Угу. Коля, подожди. Показалось. Ну, ты всё равно собрать отряд на чем-то. Пока он не дойдет, мы не запустимся. Какая я важная персона. Там над углу летает, интересно, можно было бы его отсюда сбить? Попробуй. Звука. А я уже проверял, слишком далеко стоять, и он не долетает с тыла. А вот теперь... Ты я хотел не... в него попасть, стреляй. Угу. Сзади нас сундук. Японский городовой. Бегите, сражайтесь, я не с вами. Погнали. Да, наше войско припело, Экаргель. Наше войско мечта. Где? Где сундук, ты говоришь? Ой, вот здесь. Симон, в купол встань. В куполе? А то там стреляют всякие нехорошие. Да чё он напал на него? А, сзади? Да, я поэтому купол поставил. Как где ты, Жень, чё, где ты говорил? Чё? Сундук ты говорил? Всех хоть что-то сияет.
Давай я ему глаз пухну. А я ему руку отрубил. Злые вы. Прикольно, хватается за этот. Вот я где сундук. Переход какой-то есть. Купить, продать. Mm-hmm. Я думаю, это все. Отсюда больше никуда не пойти, мне кажется. Типа это конец миссии, нет? Нет, сомневаюсь. Перейти в Ривендел, видишь, можно, ну. Так, так это что? Тимон, лови. Я продаю сейчас. Продай сначала лишнее. Лишнее не нужно, так не успел в него успели. Блин, кольца-то я смогу когда-нибудь бляха-муха надеть в этой жизни, нет? Я готов? Ну, идем. Коля? Да, сейчас, подожди, так ты не в той стороне, Тимоныч. А, там выход? Я думал, к этому нужно лететь, бежать. Mm. На, Тимон, я тебе вещь передал. Так. Давай, шевели. Прикольно, урон огнем красный, урон холодом синий, обычный урон белый. Так, все, возврата нету, да. Ёпта. Так, оглушение на него может быть тяжелой атакой. Коля, убедительная просьба, если ты стоишь в дальнем бою, стой ты на месте. Чё ты передо мной ходишь? Я тебе стрелы в задницу пускаю в итоге. Ну уж ты без лево-право ходишь. Не можешь стоять на месте. Ни одного кольца не могу надеть, вот такие. Почему? Не хватает с этим. Опа. Да конечно. А, они не могут пробить эту стену. Нет, не могут. Может, ты к нам прибежишь? Я его обнесу. Он медленно ходит. Ой. На! В яблочко. Выстрелом в голову убил. Гроза троллей. Так. Давай, давай. Ой, у меня с этого предмет выпал, подожди. На, следопыт, кто там у нас? Женя? Я, да, если щит, может... Лук. Ну, лук кинь. Так. На. Я пока полутаю эти. Может, здесь еще есть, нет? Да, есть. Ты ж тагишь. Кто? А тут нет больше никого, слушай. К счастью. У меня есть кольцо на здоровье. Надо? Давай, скидывай. У меня 60 здоровья. Может, его смогу надеть. А, сможешь, но без требований. Да не смогу, блядь, ни одно кольцо не могу. 21 воли надо. Оно без требований, потому что у тебя это... Мне воли не хватает постоянно.
Что воля, что невольно, все равно. Мы идем пиздить Назгула. Угу. То ли воля, то ли неволя. Блин, у меня 47 стрел. Это плохо? У меня стрел, я даже не знаю, сколько у меня стрел. Я думаю, если ты не прокачиваешь стрельбу из арбалета, у тебя не будет много стрел. Ну я к тому, что мне в принципе хватает. Я даже не помню, где посмотреть это дело. Топаем? В инвентаре. 38. Ну, значит, около 40 стрел. Ahead. Another orc warband. What are they doing? Studying the ground? There must be something wrong. Look, there's a door. Они ищут эту дверь. Подожди. Он уже на нас так. Он оглушен. Ему... Да, Коля снес голову. Я старался. Ну ты чё по оглушенному стоящему ушу красота? Снег хорошо проработан, вот метель. О, я Тимоновичу задницу засадил. Это неправда. У нас с тобой ничего не было. Ну, я имел в виду стрелу, но ладно. О, ему кто-то в глаз выстрелил. И это был не я. Балды. 783, ура! Хоть раз я на первом месте.